Христу. Но Кратос не искал дружбы мелочных богов. Его новой семьей стали отважные воины Спарты. В кровавых боях он забыл об ужасах прошлого. Могучий Кратос! Вскоре этот город пойдет! Слава Спарты воссияет над миром! Довольно, Кратос. С каждым разрушенным тобой городом гнев олимпийцев растет. Скоро я уже не смогу тебя защитить. Мне не нужна твоя защита. Не забывай, призрак Спарты. Это я сделала тебя богом. Не спеши от меня отрекаться. Я ничего тебе не должен. Ты не оставил мне выбора. В душе Кратоса боль воспоминаний обратилась в ненависть. Он возненавидел богов, не позволивших ему обрести покой. Итак, он отправился на Родос, чтобы нанести осажденному городу последний удар. Мне не нужна твоя помощь, Зевс! С этой тварью я справлюсь сам! Кратос, это больше, чем помощь. Я предлагаю тебе могущество. Я даю тебе меч Олимпа. Этот меч положил конец Великой войне и поверг титанов. Вложи в него свою божественную силу, и ничто в мире не устоит перед тобой. Почему ты решил помочь мне? Вы видите это, боги Олимпа? Каких доказательств вам нужно еще? Заключив всю свою божественную силу в этом оружии, Кратос утратил неуязвимость и стал смертным. Окровавленный, израненный, он знал, что обречен погибнуть, если не вернет себе меч Олимпа. Униженный на виду всей спартанской армии, Кратос с трудом поднялся с земли. Ты? Да, мне пришлось вмешаться. Афина не хочет исправлять свою ошибку.
Она заботится о такой жалкой твари. Почему? За что ты предал меня? О нет, это ты предал меня. Ты угрожаешь покою Олимпа и думаешь, я останусь в стороне? Кровь Ареса на твоих руках. И я не хочу разделить его участь. Боги слабые и немощные, как и твоя власть, Зевс. Твоя дерзость утомила меня. Я владыка Олимпа. Я правлю людьми и богами. И ты сейчас поклянешься служить мне. Я никому не служу. Значит, у меня нет выбора. Этого могло и не случиться, сын мой. Но ты сам выбрал свой путь. Выбор, предложенный богами, бесполезен, как и сами боги. И даже теперь, глядя в глаза смерти, ты отвергаешь меня. Все, что ты знал, Кратос, все, чего ты желал, обратиться в прах. Ты никогда не воцаришься на Олимпе. История не повторится. Жизнь покидала Кратоса. Руки преисподней потянулись к его телу. Но от Кратоса зависело много больше, чем думал он сам. И его судьба состояла в том, чтобы изменить мир. И перемены эти должны были потрясти Олимп до основания. Я не могла позволить ему умереть. Арес, порази моих врагов, и я буду служить тебе! Воин. Ты не погибнешь здесь. Это не конец пути. Я Гея из племени Титанов, вечная Матерь Земли. Я видела, как ты становишься великим воителем. Во все дни жизни я была с тобой. Ныне пришло время действовать. Мы поможем тебе победить Зевса. Кратос, смерть — это бегство. Ты воин Спарты. Ты не трус. А смерть принимают только трусы. Я не трус. Тогда сражайся. Я укажу тебе путь к вещим Мойрам, богиням судьбы. Они помогут тебе в битве с Зевсом. Биться с Зевсом! Ты споришь с богом войны! Ты больше не бог, Кратос.
Зевс, Олимп и тот меч, в котором заключена твоя сила, слишком далеко. Но если ты разыщешь вещих сестер, то сможешь вернуться в тот миг, когда Зевс предал тебя. Помни, только в этот миг он будет уязвим. Бог войны, ты жив. Я отверг путь богов. Кто обрек тебя на эти муки? Зевс. Мое преступление в том, что я хотел помочь людям. Когда я принес людям божественный огонь, Зевс посчитал меня предателем. В наказание он сделал меня смертным. И вот каждый день эта проклятая птица прилетает, чтобы терзать меня. Но каждую ночь раны мои исцеляются. Я не знаю, сколько я пребываю здесь. Сколько длится это проклятие. Я потерял счет времени. Прошу тебя, призрак Спарты, избавь меня от этих страданий. Кратос, ты избавил Прометея от вечных мук. В пламени Олимпа его тело обратилось в пепел. Этот пепел даст тебе силу Титана. Могущество нашего древнего племени поможет тебе одолеть врагов. Кратос, перед тобой остров творения, обитель вещих сестер. Здесь начинается твой истинный путь. Этот остров скрывает множество опасностей. В доме вещих сестер не любят непрошенных гостей. Кратос, своей властью Мойры могут вернуть тебя в тот миг, когда Зевс предал и убил тебя. Так ты сможешь изменить и свою судьбу, и судьбы многих других. Зачем ты мне помогаешь, Гея? Кратос, кто-то должен остановить Зевса. История этой мести уходит вглубь веков, и ты знаешь не все. Тебе ведомо имя могучего титана Крона. Крон страшился предсказания, гласившего, что он будет повержен собственными детьми, и потому решил поглотить их. Безмолвно взирала Рея на то, как ее супруг Крон пожирает собственных детей. И вот в живых остался только один — Зевс. Рея не желала мириться и с этой потерей, так что придумала способ обмануть Крона. Рея повелела орлу унести ее сына прочь. Она укрыла его от очей Крона на далеком острове.
Я заботилась о нем. Я сохранила его живым и невредимым. Я радовалась его решению освободить своих братьев и сестер из чрева Крона. И мое сострадание стало причиной падения титанов. Мы пощадили Зевса, но он вернулся к нам, тая в сердце месть. Желая отплатить одному титану, своему отцу Крону, он предал всех нас. Призрак Спарты. Слухи оказались правдой. Тесей. Ой, не думал, что и ты окажешься в числе глупцов, ищущих встречи с Мойрами. А я бы никогда не подумал, что ты превратишься в прислужника Мойр. А я служу вещим сестрам и защищаю их по воле Зевса. Время Зевса подошло к концу. Итак, ты ищешь сестер, чтобы убить Зевса. Кратос, ты лишился божественной мощи. Боюсь, тебе не хватит сил даже на то, чтобы убить меня. Не говоря уже о Зевсе. Дай мне пройти, и я пощажу тебя, старик. Не тебе решать, кто будет жить, а кто умрет. Иди сюда. Посмотрим, кто из нас вправе зваться величайшим воином Греции.
лучший бог. Никто не в силах противостоять судьбе. Таков порядок вещей. В конце пути тебя ожидает лишь смерть. Смерть была лишь началом моего пути. Знай, тебе не одержать победу. Твоей душе не суждено обрести покой. Ты стал чудовищем. Это боги сделали меня таким! Башня пепла, обитель вещих сестер, тех, в чьих руках нити судеб. Завладей своей нитью, и ты вернешься в тот день, когда Зевс предал тебя. Свершилось. Я сражался со стражами Аида. Я прошел сквозь муки огонь ради того, чтобы изменить свою судьбу. И вот вещи сестры одарили меня своим благословением. Они предают в мои руки того, кому я жаждал отомстить всей душой Кратоса. Слугу Ареса. Ты помнишь тот день, спартанец? Я никогда не забуду тот день. На этот раз, призрак Спарты, я снесу твою голову. Был единственный выход. В поисках сестер я проходил испытание за испытанием. И вот ты разрушил все, чего я достиг. Ты недостоин своей славы, призрак Спарты. Но, может быть, это еще одно испытание? Видите ли вы меня, о вещи и сестры? Подайте мне знак. Быть может, я, великий герой Персей, должен сразить падшего бога, чтобы встретиться с вами? Поможет ли это спасти мою любовь из мрака Аида? Даже если это не так, я обрету великую славу, победив Кратоса, убийцу богов. Правда, навряд ли ты достоин такого громкого прозвища, отродье Гарпий. Возвращайся назад, воин! Тебе не пройти! Ты не сможешь перебраться на ту сторону! Не сумеешь! Ты слышишь меня? Здесь можно перелететь только на крыльях! Это мое испытание! Ты разве не знаешь, кто я? Ты не слыхал об Икаре? Только я смогу перебраться на ту сторону! Я и никто другой! Это мое испытание!
Вещи и сестры примут меня, а не тебя. А ты умрешь, бледный воин, умрешь! Я разыщу вещих сестер, и твои крылья помогут мне в этом. Сестры не озарят тебя своим светом, падший бог! Мучений. Ты силен, но слишком мал даже для олимпийца. Ты не бог. Кратос! Кратос, все тот же глупый, заносчивый смертный. Ты не изменился. И как же ты хочешь победить громовержца? Вонзив меч Олимпа в сердце Зевса, в этом клинке сила, которой я обладал, когда был богом войны. Меч Олимпа. Я давно не слышал этих слов со времен Великой войны. В душе Зевса бушевала ярость, жажда крови. Он хотел править миром смертных. Это казалось нам чудовищным. Война между титанами и богами изменила облик мира. Мы, титаны, знали, что должны победить. Наше поражение стало бы концом Золотого века, концом власти титанов, а люди утратили бы мира благополучие. Несмотря на то, что я был заточен в Аиде, война продолжалась, пока Зевс не создал величайшее оружие, способное кончить ее. Оружие, в котором была заключена сила неба и земли. Меч Олимпа. Я низвергаю вас в мрачнейшую из бездн Тартара. Уже в подземном мире.
во мраке царства Аида. Но я уничтожил бы Зевса, если бы ты, раб богов, не заточил меня здесь. Я больше не служу богам, Атлант! Они предали меня, но я не смирюсь с этим! Укажи мне путь к вещим сестрам, и я сокрушу Зевса! Гея сказала правду, призрак Спарты. Ты могучий воин и достойный союзник титанам. Тогда ответь, как отыскать храм вещих сестер? Увы, даже титанам неведомо, как добраться до храма сестер. Говорят, тот, кто отыщет его, обретет великую силу. Я отдал тебе всю свою мощь, спартанец. Я помогу тебе перебраться через пропасть, но большего дать не сумею. Тебя судьба, Кратос. Слишком многое от тебя зависит. Жертва доказала, что ты тверд в намерении отыскать вещи сестер. Однако это лишь первый шаг на долгом пути, который ведет к встрече с хозяйками судеб. Возродиться к новой жизни. Что ж, отыщи этот пепел и возроди Феникса. Только тогда ты найдешь дорогу в храм судьбы. We'll be right back.
господин. Я приказал тебе вернуться в Спарту. Ты оставил нашу землю без защиты. Спарты больше нет. Что? Кто посмел? Зевс. Он пришел в Спарту под покровом тьмы. Не плачь. Люди взывали к тебе. Они молили своего бога спасти их. Но ты не пришел. Должен был отыскать вещих сестер, чтобы изменить судьбу нашей родины. Ведь кроме меня не осталось никого. Теперь остаешься только ты. Я верю, ты возродишь братьев-спартанцев к жизни. Ведь ты... Сразиться со мной, трус! Я не стану выполнять волю богов! Спустись с Олимпа, сразимся лицом к лицу! Моя, сможешь ли ты простить меня? Кратос, не все еще потеряно. Продолжай путь. Слишком важна твоя цель. Я не могу победить богов. Победа любит отважных, Кратос. Стань властелином своей судьбы. Это твой долг. Война не за горами. И ты поведешь нас в бой. Какой цели? К победе и к смерти Зевса. Если отступишься, Зевс будет вечно терзать тебя. Он не успокоится, пока ты жив. А когда ты умрешь, его брат Аид подарит тебе ужасное посмертие. Ты не будешь знать покоя, пока не убьешь Зевса. Не о том, как пламя поглотило твою родную Спарту. Пусть память обратится в гнев. Пусть ведет тебя по пути судьбы. Пришло время действовать. Эта битва — лишь начало великой войны. Thank you.
с моего пути. Твоя решимость достойна восхищения, к чему бы она ни вела. Кратос, судьба неизменна. Мы вещи сестры, вершительницы судеб. По моему слову, титаны проиграли в Великой войне. Именно я позволила тебе прийти сюда. И я говорю, ты не убьешь Зевса. Вы больше не властны над моей судьбой. И я обуду тебя лживыми речами. Я предупредил! Пропустите меня! Ты всегда забавлял нас, смертный. Но знай, нет власти больше, чем дана вещим сестрам. Восстав против нас, ты умрешь. Судьбу не победить, Кратос. Ибо нить твоей жизни в наших руках. И ныне эта жизнь подошла к концу. Мы властны над твоей судьбой, жалкий смертный. Мы можем оборвать ее и сохранить тебе жизнь. Вспомни, Кратос. Меч, на котором ты сейчас стоишь, помог тебе победить Ареса. А если меча не будет, умрешь ты, а не Арес. Мы можем изменить прошлое и создать иное будущее. Такова власть вещих сестер. Сестер. Никто не может изменить своей судьбы. Игр, Кратос. Смертному никогда не обрести эту власть. И даже теперь, глядя в глаза смерти, ты отвергаешь меня? Ну что ж. Что? Не может быть! Мойры помогли тебе. Я этого не ждал. Вещи и сестры мертвы. Я недооценил тебя. Но я не повторю этой ошибки. Силу Бога!
Кратос, ты этого не сделаешь. Ты смеешь противостоять мне, Афина? Я не хочу сражаться с тобой, но я буду защищать Алину. Знай, сын мой, ты начал войну, в которой не сможешь победить. Богини судьбы уже присудили победу мне. Остановись! Афина! Нет! Зачем ты жертвуешь собой? Чтобы спасти Олимп. Я не буду уничтожать Олимп. Только Зевса. Зевс и есть Олимп. Он сам выбрал свою судьбу. Всему виной страх, Кратос. Страх, который испытывал его отец Крон. Страх, породивший великую войну. Страх, заставивший Зевса убить себя. Своего сына. Сына? Как Зевсу пришлось повергнуть своего отца Крона, твоя судьба — убить Зевса. Но сын не должен поднимать руку на своего отца. Нет. У меня нет отца. Кратос, боги отвернутся от тебя один за другим. Они будут защищать Зевса. Чтобы жил Олимп, должен жить и Зевс. Если олимпийцы помешают мне совершить месть, они погибнут все. Слишком долго я был покорен воле богов. Теперь время их сочтено. Помни, Кратос, время в твоей власти. Тебя, призрак Спарты. Нам не победить богов, они слишком сильны. Боги дрожат от одного моего имени. Зевс бессилен, Арес и Афина мертвы, а меч Олимпа у меня. Мы можем победить, но не в этом времени. Вместе мы уничтожим жалких богов, и Олимп падет перед нами. Следуй за мной, Гея! Твое время! Нас ждет победа! У нас были и более грозные противники, чем этот жалкий смертный. Мы боги! Мы те, кого чтят смертные! Мы те, кто правит этой землей! И смертному глупцу никогда не одолеть нас! Братья мои, забудьте об обидах, которые так долго нас разделяли. Мы выступим вместе. Мы должны объединиться, как во времена Великой войны. Я испепелю наших врагов. Thank you.
Мой сын вернулся! Сегодня Олимп будет разрушен! На этом история не кончается.